Еще буксовать? Давай. Смотри. Давай. Вот отбуксанул. Нормально. Это дымит там у тебя дизель. Нормально, на двух колесах. Ну-ка давай еще раз кружочек. О. Давай, давай. Нормально. О, дуй, нормально дуешь. Еще и ветер тебе помогает. Папа, ты тоже беги. Куда? Куда-нибудь. Я подожди тебя. Давай. Давай. Ну ты вперед иди.